Согреет тело и душу и порадует взгляд современный камин. Еще пару лет назад невиданная роскошь, сегодня украшение любого дома. И все хотели бы иметь огонь у себя в доме. Вот. И, в принципе, мы же не можем всех удовлетворить, допустим, поставить дровяной камин в квартире. А, в принципе, все хотят. То есть для этого существует электрический камин. Он совсем как настоящий, греет не живым огнем, а воздухом, словно нагреватель. Для него не нужно строить дымоход и отдельный фундамент, все 33 удовольствия. В случае, если есть собственный дом и желание сидеть в нем возле камина, этакая английская мечта, здесь решение. Либо камин традиционный с открытым очагом. Строить его необходимо практически со стадии готовой коробки дома. Он будет весить несколько тонн, и для него потребуется отдельный фундамент. Либо камин с топкой в оформлении портала. Такой и ставить можно уже во время отделки, и дров в нем сгорит в 4 раза меньше. Топки вот чугунные. Вы одно полено закинули, у вас одно полено горит 3-4-5 часов. То есть вы спокойно можете заниматься своими делами или сидеть с друзьями, наслаждаться обществом своих друзей, с которыми вы сидите у камина. И не нужно вам без конца бегать за поленьями. Камин в городскую квартиру электрический советуют выбирать в темноте. Среди горящих угольков выбирайте те, от которых становится теплее на сердце.